Добрый день. Сегодня 4 мая. Едем на Монорельсе. Остров Панчжимэй. Сторон от нас очень дорогие отели, виллы. Мы сейчас поедем на самый край острова, на который находится красивая отель. Мы едем на Монорельсе. Обратите внимание, первого Ano mo lang yan? Nasa loob na yan. Halos gusto ko mga 30%. Hindi, makakatulong ni katulong ni Ganda. Taga-sila yung kalagalan ko. Wala ang amo. Ang mga pinatulong. Ano yun? Ay, galing. Sa kanya. Non-stop. Ito yung promo niya. Connie, baba mo po. Okay, I'm good. Pamaya namin.